მოგესალმებით ეთერშია გადაცემა მაესტროს ანატომია, მე კი მისი წამყვანი მაგდა კოტრიკაძე ვარ. დღეს საკმაოდ საინტერესო და მნიშვნელოვანი თემით უნდა შემოგიერთდეთ და ეს არის უახლესი მიღწევები აუტიზმით დაავადებულთათვის და თურმე არსებობს გამოსავალი და რეალურად არსებობს გზა იმისთვის, რომ აუტიზმით დაავადებულ ბავშვებს და მოზარდებს დავეხმაროთ. ჩვენი სტუმრები არიან ებრაული მედიცინის ცენტრის ბიერ დევიდის დამფუძნებელი დევიდ სიმჩა, ფელიქს ეიხელი, ხოლო მეორე ნაწილში შემოგვირთდება იოსებ ეიხელი, რომელიც არის ცენტრის წამყვანი სპეციალისტი და ისინი ვრცლად ისაუბრებენ მათ მიღწევებზე. ცენტრი უკვე 12 წელზე მეტი არსებობს და იღებს 30-ზე მეტი ქვეყნიდან პაციენტებს. მოთხოვნა საკმაოდ დიდია, როგორც გაგვიზიარეს ჩვენმა სტუმრებმა. თარგმანში დაგვეხმარება თარჯიმანი თამარ ჭედლიშვილი. დიდი მადლობა თამარს და მოგესალმებით ბატონო დევიდ, მოგვიყევით თქვენი ცენტრის შესახებ მცირეოდენი ინფორმაცია, რადგანაც ჩვენ გვაქვს უახლესი ინფორმაცია, რომ ორი ოჯახი საქართველოდან უკვე იყო თქვენთან და იმკურნალა და ძალიან კმაყოფილებით დაბრუნდნენ. Господин Давид, пожалуйста, расскажите о вашем центре, потому что у нас уже есть информация, что из Грузии уже две семьи посещали ваш центр в Израиле, и они вернулись очень довольными. Пожалуйста. Здравствуйте, дорогие друзья. Разрешите представиться. Меня зовут Давид Эйхель. Я создатель и ведущий специалист центра Бер Давид. Что такое центр Бер Давид? Это центр еврейской медицины Бер Давид. Вы нас можете найти в интернете по адресу www.br-david.com. Значит, что такое... გამარჯობა, ძვირფასო მეგობრებო, ნება მომეცით წარმოგიდგინოთ ჩემი თავი. ჩემი სახელია დავით ეიხელი. მე ვარ ებრაული მედიცინის ცენტრის ბერ დავიდის დამფუძნებელი და ხემძღვანელი. რა არის ბერ დავიდი? ბერ დავიდი, ეს არის უნიკალური და მეთოდური გამაჯანსაღებელი ცენტრი და ამის შესახებ ინფორმაცია დევს ჩვენ ვებგვერდზე www.ber-david.com. Центр Бер Давид – это необычный, можно сказать, уникальный оздоровительный центр для семей, в которых есть дети с особенностями развития, дети, подростки. Бер Давид – это, извините, Бер Давид – это уникальный… ბერ დავიდი, ეს არის უნიკალური გამაჯანსაღებელი კომპლექსური ცენტრი, განსაკუთრებით კი იმ ოჯახებისთვის, რომლებშიც არიან ბავშვები, რომლებსაც პრობლემები აქვთ განვითარებაში და გადაცდომები. Мы – это компания, являющаяся объединением достаточно большого количества людей из разных стран, объединенных общей целью – сделать жизнь лучше. ჩვენ ვართ კომპანია, რომელიც შედგება ადამიანებისგან სხვადასხვა ქვეყნებიდან, რომელთაც აერთიანებს მთავარი და საერთო მიზანი, რომ გააუმჯობესონ ცხოვრება. На чем основана работа нашего объединения? Это на, скажем так, три основных направления, объединенных в одно целое. Это диагностика, это терапия и развитие. Разве არის დაფუძნებული ჩვენი მუშაობის პრინციპი? Ეს არის სამი ძირითადი რამ, ვთქვათ ასე. Первый არის диагностика, მეორე არის терапия და მესამე არის განვითარება. Также мы представляем еще одну организацию, которая является одним из наших проектов. Это международный методический центр по созданию методик, методов и подходов для оздоровления и развития особых детей и подростков. Да, агрет, ჩვენ გვაქვს კომპანია, რომლებიც შეიმუშავებს ისეთ მეთოდებს, რომლებიც დაეხმარება ბავშვებს, რომლებსაც რაღაც განსაკუთრებული აქვთ ან გადაცდომები განვითარებაში, ისინი ეხმარება ამ ბავშვებს განვითარებაში. То, что мы делаем, основывается, если говорить про терапевтический аспект, основывается на том факте, что причиной отклонения в развитии и в поведении детей и подростков является органические поражения головного мозга, центральной нервной системы, но иногда и других органов и систем. То есть причина всегда – это органические поражения.
ის რასაც ჩვენ ვაკეთებთ ეფუძნება შემდეგ ფაქტს, რომ ნებისმიერი გადაცდომისა და განვითარებაში შეფერხების პროცესი დაკავშირებული არის ცენტრალური ნერვული სისტემის თავის ტვინისა და ორგანიზმის სხვადასხვა ორგანულ დაზიანებებთან. ძალიან საინტერესოა ბატონო დავით, რომ გავცეთ ამ კითხვასაც პასუხი. Ратом ეს დიაგნოზი, ратом შეარჩიეთ აუტისტური სპექტრის ბავშვების მკურნალობის თემატიკა და არა სხვა თემატიკა. Господин Давид, очень интересно то, что вы нам пересказываете, но особенно интересно, почему именно аутизм? Почему вы выбрали именно эту тематику, а не другую? Именно лечение детей с диагнозом аутизма или расстройства аутического спектра? Нет, к нам обращаются не только по поводу аутизма, но и других отклонений в развитии. Мы занимаемся, основная масса пациентов подопечных, мы никогда не называем пациенты, называем подопечные, это дети с отклонением в развитии. В основном это дети с РАС, так называемым, расстройством аутистического спектра, и детский церебральный паралич. Ჩვენ მოგმართავენ არა მხოლოდ აუტისტი ბავშვების მშობლები, აგრეთვე ჩვენ მოგმართავენ ის ხალხი, რომლებსაც აქვს სხვა დიაგნოზი განსხვავებული აუტიზმისა და აუტისტური სპექტრის აშლილობისგან, მაგალითად როგორიც არის ცენტრალური ნერვული სისტემის დარღვევები და ბავშვთა ცერებრალური დამბლა. Ну почему мы именно акцент делали на именно на лечение отклонения аутистического спектра? Ну причина очень простая, и нас к этому вынудила жизнь, потому что двое наших детей имели подобное отклонение, заговорили очень поздно, в возрасте 5,5 лет, а в 6 пошли в школу, и, например, дочку собирались оставить в садике на повторный год обучения, сына хотели направить в спецшколу. Это и вынудило нас с Юсефой искать и найти способ помощи собственным детям для начала. Вот так оно началось, поэтому и вот именно немалая часть это именно аутизм. Имитом акцент, чуэн умеет эскурат гэбас аутизм, ро чуэн тават рогурц мшоблеби давдекит им проблеби с инашером, чуэн шуилебс кондат аутистури спектрис ашлилоба. Риз гамоц, чеми шуилеби дан эртерти унда даэт овебинат исэ сабавшу бахши, чеми гогона, холо чеми важи шуили, ки унда гаэшуат спецсколаши. Амитом чуэн мед Давидма да Йосефам, Давид сгэт им методебис зебна, ромелиц даэхмаре бода чуэн шуилебс миэхц иат исэв нормалури кондициистуис. Რა თქმა უნდა, საინტერესოა, როცა საუბრობთ ახალ მეთოდზე, ახალ მიგნებაზე, რა კონკრეტული სპეციფიკა აქვს ამ მეთოდს? ეს არის ინვაზიური მეთოდები თუ არის, ვთქვათ, კომუნიკაციური და თერაპიული მეთოდები? Очень интересно, когда мы говорим о новой методике и о новых путях лечения, и каковы у вас пути лечения? Вот у вас новая какая-нибудь методика, инвазивная или какая-нибудь другая? Для диагностики, и для терапии, ну, в обычном понимании лечения, мы используем только неинвазивные методы и подходы, основанные на методах, ну, скажем так, холистической медицины, то есть это и древние методы, которые использовались на протяжении тысячелетий, скажем, методы китайской медицины, азиатской медицины, ну и также еще и те методы, которые современные, созданные, вот, например, в Америке, это недавно, и которые являются частью обычной медицины в Америке и в Израиле тоже. Это, например, остеопатия, кинезиология, хиропрактика, вертебрология. То есть это те методы, которые используются и в Америке, и в Израиле, ну, то, что называется, в больничных казах, то есть в системе здравоохранения обычной, скажем так. Ჩვენ ვიყენებთ არაინვაზიურ სისტემას. Да, ჩვენ ვიყენებთ არაინვაზიურ მეთოდებს, ვიყენებთ როგორც ტრადიციულ აზიურ მეთოდებს, მაგალითად ჩინური ან აზიის სხვა ქვეყნებიდან, აგრეთვე თანამედროვე მკურნალობის მეთოდებს, რომლებიც აპრობირებული და მიღებული არის ისრაელში და ამერიკის შეერთებულ შტატებში და გამოვიყენებთ სხვადასხვა პრაქტიკებს.
მათ შორის თერაპიულ პრაქტიკასაც, როგორც მე თქვენ ისრაელში ამოვიკითხე და ინფორმაციაში რაც მომაწოდეთ, მათ შორის არაერთი ეთერი ჰქონდათ საქართველოში, თერაპიული კომუნიკაციის დროს არის თუ არა რაიმე სხვა ჩართვები, სხვა აქტივობები გარდა იმისა, რაც ჩვენ ტრადიციულ თერაპიულ მეთოდებში ვიცით და გაგვეკია. Мы прочитали, что вы используете какие-то терапевтические практики, и, пожалуйста, поподробнее об этих терапевтических практиках, вот какие там включения, какие... Терапевтические практики, достаточно долго это просто будет перечислять. Люди, которым это интересно, могут заглянуть к нам на страницу br-david.com и там прочитать о них, они могут посмотреть видео, которое размещается у нас на канале в Ютубе, и там есть и описание, и методов диагностики, компьютерная, например, Суджок диагностика, Ирида диагностика, квантово-магнитный резонанс, это из метода диагностики, и другие методы, которые применяются специалистами, это все можно увидеть у нас на канале в Ютубе. Я могу просто перечислить часть из них. Ну, из известных методов мы сейчас не говорим про наши авторские методы, прежде всего. Из известных методов это крайне-сакральная терапия, акупунктура, акупрессура, иглоукалывание, магнитотерапия, хиропрактика, рефлексотерапия. Из, ну и так далее. Опять-таки я не перечислил авторские методы. А мы чему тура терапии с рад методов свиканет? Чем залиан шорс агуанс? Куда перейс информация арис? А то тули чемс вебгуэрдзе бертире Давид Цертеликом, а грето чемс Ютуб архсе. Да популярули сахис терапии би ромлепсат чему мете сат свиканет? Сарис киропрактика магалитат херхемлис коррекция иридотерапия. Так идав терапии схода нарчени сахеби. Кансе котребите интересит агуитра родесет гавигерот коинс Абсолютно техника вся цихенепт терапии с процессом. А мне было особенно интересно, когда я узнала, что вы еще и употребляете боевые искусства, теорию боевого, терапию боевого искусства в вашем лечении. Расскажите, пожалуйста. Ну, опять-таки приглашаю зайти к нам на канал в Ютубе, увидите одно из видео, там оно так и называется. Никаких особых боевых аспектов там не используются элементы, подходы. Например, на видео, есть, на которое есть в Ютубе, там показано то, как я работаю с ребенком с помощью нунчаков. Это такие, ну, приспособления, как бы две палки, связанные одной цепью, которые помогают выработать пластику движений, позволяют ребенку получить уверенность в своих силах, перестать бояться контакта, там, удара в том числе. И там очень много разных аспектов, но такое простое приспособление, и то, что используют, это детский вариант, совершенно не травмоопасно, естественно. И это помогает многим детям снять внутренние зажимы, почувствовать себя уверенным. Ну, очень много пользы может быть, например, от такого простого использования таких простых вещей. Это один из примеров. Ам пирдапир сабзоло хеловнебис методебс ჩვენ არ ვიყენებთ. Ყველაფერი როგორც წინათ აღნიშნე, ასევე დევს ჩვენ YouTube არხზე, მაგრამ მაგალითად ჩვენ ვიყენებთ აი იაპონურ საგანს, რომელსაც ნუნჩაკო ქვია, ეს არის ჯაჭვით გადაბმული ორი ჯოხი და როდესაც ბავშვი მას ამოძრავებს და ოპერირებს მითი, მას უჩნდება თვით დაჯერებულობის გზნობა, უქრება შიშები და კიდევ ერთხელ მიმართეთ ჩვენს YouTube არხს და ჩვენს У многих, как известно, родителям, у многих из особых детей и подростков есть страх контакта, они его избегают, они боятся, они чувствуют неуверенность. И вот это, даже вот просто вот такой простой, это выглядит как игра, простая, веселая, позволяет решить те проблемы, которые обычным образом считаются неразрешимыми. Дети перестают бояться контакта, они раскрепощаются, раскрываются. Для них контакт становится, ну, чем-то веселым, радостным, какой-то игрой приятной. И одновременно очень много вырабатывается навыков и так далее. Очень долго рассказывать это, предлагаю просто посмотреть.
ზოგიერთი მშობლის ნათქვამის მიხედვით, ბავშვებს, მათ ბავშვებს აქვთ კომუნიკაციისა და კონტაქტის პრობლემები, მათ აქვთ რაღაცა გარკვეული შიშები და აი ეს ჩვენი მეთოდი ერთგვარი თამაშის ტიპი არის, რაც ამ ბავშვებს უხსნის დაძაბულობას, უადვილებს ადამიანებთან კონტაქტს, აი ეს მოძრაობები, ამ იაპონური ნუნჩაკოთი და ნუ ნებისმიერი ეს ინფორმაცია, როგორც ისევ აღნიშნათ, აღნიშნე შეგმიძლიათ ნახოთ ჩვენს არხზე. Დიდი მადლობა ბატონო დავით, ჩვენი პირველი სტუმარი გახდათ ბიერ დავითის დამფუძნებელი დევიდ სიმჩა ფელიქს ეიხელი, რომელსაც ცხადია ძალიან მადლიერები ვართ, რომ გვესტუმრა და გაგვიზიარა ეს საინტერესო ინფორმაცია აი ამ ებრაული მედიცინის ცენტრის შესახებ. დარწმუნებული ვარ, რომ ჩვენი მაყურებელი, განსაკუთრებით ის მაყურებელი, რომელსაც აქვს გავსი პრობლემა მათ შვილებს და დღეს არიან საგონებელში ჩავარდნილი, რომ როგორ უმკურნალოდ აუტიზმით დაავადებულ ბავშვებს გამოსავალი, ერთ-ერთი გამოსავალი შეიძლება იყოს სწორედ აი ამ ტიპის მიდგომა, როგორც ბატონმა დევიდმა თქვა, შეგიძლიათ მიმართოთ ვებგვერდზე და ნახოთ დეტალურად, ასევე მოგწეროთ ჩვენს Facebook გვერდზე და დაგეხმარებით ცხადია. მე ახლავე გამოვაცხადებ ჩვენი სტუდიის ნომერს 595213233. რეკლამის შემდეგ თქვენ შეძლებთ, რომ ცენტრის წამყვან სპეციალისტს გაესაუბროთ და ის დეტალურად მოგცემს ინფორმაციას პრაქტიკულ რჩევებს, თუ როგორ ახორციელებენ დევიდ ბეიარის ცენტრში აუტიზმით დაავადებული ბავშვების მკურნალობას. დიდი მადლობა, შევხვდებით რეკლამის შემდეგ. Благодарю вас, господин Давид. Нашим гостем был Давид Симча Феликс Эйхель, который основал Центр еврейской медицины BR-David.com. А после рекламы мы уже встретимся с ведущим специалистом этого центра. Благодарю вас еще раз и посмотрите, пожалуйста, YouTube-канал и веб-страницу. Მოგესალმებით კიდევ ერთხელ, ვაგრძელებთ ჩვენს გადაცემას. ჩვენი სტუმარი არის ებრაული მედიცინის ცენტრის წარმომადგენელი, ცენტრის წამყვანი სპეციალისტი იოსეფ ეიხელი, რომელიც ისაუბრებს იმ გამოცდილების შესახებ, რომელიც აი ამ წლების მანძილზე, 12 წლის მანძილზე დააგროვეს ცენტრში. მას როგორც მისმა მეუღლემ და ცენტრის ხელმძღვანელმა განაცხადა ოჯახური პრობლემის წინაშე დადგნენ ისინი და სწორედ ამიტომ მოხდა ეს ფაქტი, რომ დაიწყეს აი ამ მიმართულების განვითარება და აი ამ კითხვით გადავიდოდი ქალბატონ იოსეფთან. ქალბატონ იოსეფ, როგორი იყო თქვენი ოჯახური გამოცდილება ამ მიმართულებით? თქვენი შვილი ავად იყო აუტიზმით და მინდა რომ გამიზიაროთ ამის შესახებ. Ну, почему мы вообще начали заниматься аутизмом? Это исключительно семейная история. Ратон давкавдит ჩვენ მაინც და მაინც იუტი აუტიზმით, ეს არის გამო როგორც გამონაკლისი პირდაპირ ოჯახური ისტორია. Просто так получилось, что наша младшая дочь родилась с тройным обвитием пуповины, и в какой-то момент мы обнаружили, что она не может учиться, не может разговаривать, не может, в общем, короче, не может быть как обычные дети. А мохта ისე რომ ჩვენი ქალიშვილი დაიბადა სამჯერ შემოხვეული ჭიპლარით და ჩვენ აღმოვაჩინეთ რომ მას ჰქონდა განვითარებაში შეფერხებები, მას არ შეეძლო სიარული, ლაპარაკი ისე როგორც სხვა დანარჩენებს და საერთოდ ყოფილიყო ისე როგორც სხვა დანარჩენი. Когда, собственно, ей исполнилось где-то 5 лет, нужно было уже готовиться к школе, и было понятно, что в школу она пойти не может, потому что учиться она там не сможет. Родесац из მას 5 წელიწადი შეუსრულდა, უკვე იყო დრო რომ სკოლაში წასულიყო, მაგრამ გასაგები იყო რომ იგი სკოლაში ვერ მივიდოდა, რადგან სწავლას მე მოახერხებდა. То я тогда, мало того, что я была в ужасе, я была в истерике, я не знала, что делать. То есть я понимала, что её отправят в спецобразование и знала, что это ничему не помогает. მე საშინელება გამვიცადე და მე ისტერიკა დამემართა და შოკი, იმიტომ რომ მე ვიცოდი რომ მას მიაღებინებდნენ სპეცგანათლებას, რაც სინამდვილეში არაფერს არ ეხმარება. То я стала как бы собственно до этого уже думала, что же делать. И в общем так сложились обстоятельства, что я решила попробовать то, что раньше было моим хобби. Я решила попробовать на своей дочери. მე ვიცოდი რომ მე ამ ვითარებას ვერ შევცვლიდი და ამიტომ მივიღე შემდეგი გადაწყვეტილება, რაც ადრე იყო ჩემი ჰობი, მკურნალობის მეთოდი, გადავწყვიტე ეს ჩემ საკუთარ ქალიშვილზე მეცადა. И моё, скажем так, мой восторг был беспределен, когда вдруг она мне за неделю выучила все песенки к празднику Пейсах. Пейсах это как у вас Пасха.
ჩემი აღფრთოვანება იყო უსაზღრო, როდესაც მან უმოკლეს ვადებში შეძლო პეისეხის ყველა სიმღერის შესწავლა. Ей уже к тому времени было 5,5 лет, и в 6 нужно было идти в школу. Миси ко машин хут нахевари цлис да 6 цлис асакши иги унда цасулико школаши. Нам предлагали оставить ее еще на год в садике, чтобы она успела догнать. Чвен шемоктавазес ром иги кидев эрти цлит даэтовебинат бахши ром мас шезулебода дацева. Но мы на это не согласились, потому что она и так девочка была крупная, и было понятно, что если она отстанет еще на год, то, в общем, ей будет очень некомфортно уже потом в школе. То есть, если она будет на голову выше всех, то будет очень тяжело. Чего нам азе ардав танкти, то имит омромич. Чего не баушвит, она диди зоми сихода. Из багис тана жгупеле бизган, гамсхове булик не бода. Симаглеши эрти тавит ризгамот тав залзе ара комфортулат икрцунуб. Да, амитом чего нам азе уаривт койти. И мы приняли решение отправить ее в обычную школу, в первый класс. Хотя я прекрасно знала, что у нее есть отставание большое, потому что 5,5 лет они ушли в никуда. Чуя нам итом гадал, что эти гимигу она школа, ши первый класс, ши маграм мы видсоти, ро масконда залиан диди чаморчена и митору эзганули лиц ховре бис хут нахеварить элицати арса дарцавида садкац дайкарка. Но также я видела, что за те полгода, что прошли вот до первого класса, она очень сильно догнала. И я надеялась, что она сможет учиться в первом классе. Маграм Рацман исцавла, исцалиан злиерад дайцея программа, сдаме имя дигамичнаром, шеецлук аргат, дац арматебулат исцавла первого класса. Собственно, через неделю после начала нового учебного года мне позвонила ее первая учительница. И стала кричать на меня, что ребенок в школе не готов, что ее надо в спецобразование, что, в общем, ну, всякое такое разное. Да, малеве дамирека, мисма сакутарма масавлебелма дамицхоме хавирили, дамитхра ромиги, чемишвили ариком зацавлистуиса, масчирдебода спецганатлебада арачоулебриви школа. Ну, я знала, что она права, с одной стороны, а с другой стороны, я знала, что нам нужно только время, то есть, что ребенок уже догоняет, ей просто нужно время и занятия. Мы кивать снова ярбили, но масштабы были мартали, его маграм. Мы и сидцы содерем, чем шулс, холодам холод, дрожчик, где бодаром даться и удам программа. Поэтому я понеслась в школу, стала говорить с завучем, с директором, с учительницей, в общем, со всеми. А мы там отсмеет завели школу, а сюда кое-что завела пара, где директор составил нацелись, камгеста масштабы блебс. И большое им спасибо, они пошли нам навстречу, они дали нам всю необходимую помощь. Да, мада диди мадлоба, мат имитором, и сини дактанхнен, чуэн дахмаребазе, да могцес ауцилебели дахмареба. Первый класс был очень тяжелый для нас, это правда, потому что нужно было усваивать ей столько материала, сколько обычный ребенок уже не усваивает, потому что это уже все знает к первому классу. Первый класс и залия нуртули его, им дором чем шел, с чердебода, им дени программы, с дацелева, им хела программы, са расац бавшоби гаюлиянда укокуянни его. Второй класс уже был легче. Меоре класс и упромарт его его. И к третьему классу уже, собственно, все вошло более-менее в обычную рутину. Да, врача ехеба, мы сами классу, кое нормалу рутина, шише вида, кое лапери. Саинтересу асеве, ром, и методебзе виса оброт, ром литац, кое не центши курна лобтхо. Рати писарис эс методеби, рати писарис митгомеби, ром осас, кое не их энеб, кое не тан мусул баушептан радганец. Рогур цвицит, уцхоет из озадзе мити, кое не дан, кое не тан чамодиан имистуис, ром баушеби гангорнан. Да, Саутсари шедегебит модиан да брундебиан икидан. Матчорис картуэлли баушевиц ори оджахи уко им гопебода Израилши да миго эс мобсахуреба. Собственно, все методы, которые мы используем, это методы, относящиеся к тому, что сегодня называется комплементарная медицина, народная медицина, альтернативная медицина. Это зависит от как бы, медицинской системы государства, как это определяется. То есть все, что мы используем, это неинвазивные методы, не использующие никаких медикаментов. То есть это все человеческие руки. Из методов, разас чем выгнем, схвата схвагарит, а сахелеби че излеба и космоксене були, рогорицари, комплементарули медицина, альтернативули медицина, халхури медицина, да не бисмиршем тхуоши, из методов, разас чем выгнем, армуицав саранайр инвазиур практикас. Мы начали с того, что делаем мы сами, то есть я и Давид. А позднее мы уже, когда уже начали заниматься этим для других детей, мы начали искать всякие другие методы, которые тоже могут помочь и улучшить результат. И
мы начали таких людей привлекать. А чё это Давид, а не меда Давид, мы Давид, это чё они сакутаришь, или бисту, чем не Давид, это где ахали методы бизнеса, рата мигузида, где схода нарчени баушеби, да Давид, это АСМ курналоба. Условия, по которым мы привлекаем другие как бы дополнительные методы, такие, что, во-первых, метод не должен причинять боли, он должен быть мягким. Методы беремлепса, чем вы гнет упервали сховлиса, он да его сумки в неуло, мантки вели, а руна мия гнос пациент. И он должен давать результаты. Там ану шедегеби он да мокцес. А из устат шедегеб за он да вися оброт. Эхла, рад эпис шедегеби дайдо, ткуэнс мир укуэ, да процесси ра, ткуэте ра периодис чирдеба ам курналобас, ра денада хангрзливия эсм курналобис система, да шедегеби румлитац айсе гауцебули да гакуруэбули ариса зугадуэба. Ра арисес. Ис хелит, როგორც თქვენ თქვით, хелит შექმნილი საქმე, ხო, რაღაცნაირად და არა მედიცინის რაიმე დარგის ჩარევით, არა ინვაზიური მეთოდებით, არამედ хелит შექმნილი კმედებით გამოჯანმრთელებული უმძიმესი პაციენტები. Результаты у нас, надо сказать, интересные. Мы сами иногда поражаемся тому, какие это результаты. Результаты бы чем гуак залиен саинтересу, сокчер чем тават гаук не буле бы вчебить, им изганту рогори шедегеби гуакус. Дело в том, что когда мы, собственно, были вынуждены всем этим заняться, мы обнаружили, что вот все вот эти проблемы, которые есть у ребенка, они вызываются органическими повреждениями центральной нервной системы. Сакме и машиары, роды са чуэн гадау цхуйтет, гуэкэте бина ис расац чуэн вакэтэпт, чуэн агмова чинет, рум гамвитаре баши не бисмиери гадац дома гамоцуэ ули арис централури нервули системис дазияне бит. И что если удается восстановить поврежденную систему у ребенка, то исчезают симптомы. Да тут и чуэн шеф взглед, трон бавшу издазияне були система, а вот гинут гаук этот мас реабилитация, машин симптомы бит скребиян. И тогда ребенок начинает развиваться, начинает учиться, начинает вести себя как ребенок. Зогдер бавши дайц лепс гамвитаре бас дайц лепс савласта саэртот икцева исе рогурсунда икцеодес бавши. И поэтому результаты в первую очередь зависят от того, в каком состоянии ребенок был изначально. Да, амис гамо шедегеби дзиритада дамоки дебули арис бавши спирвелад мдгомареобазе, ану тавидан рам мдгомареобаши ихо. То есть, если у ребенка изначально повреждения не очень глубокие и не очень обширные, то такие дети восстанавливаются очень быстро и выходят в норму достаточно быстро. Туки баушара акзалиан грмадазиане, бада туки дазиане бебим равло битеби арарис, машине с бауши залиан мале ахцев с реабилитацией стагамодис мдгомаре обитан. И подтверждение тому можно найти у нас на канале YouTube, где родители таких детей, далеко не все из них, только некоторые, за что им спасибо, поделились результатами, то есть рассказали о том, что было с ними изначально и к чему пришел ребенок. Да что они сейчас такие бизнес, вот кое награду еще гизли, а что они YouTube архсе, сада зогирт мам шо был, ну хвела мара, маграм нац ило, мама инс газиерат, а вы антише такие би, да их кое еще гизли, а нахот турам гомаре оба кондат, мачуилепсм курналобам дедам курналобис чем так чентан. Радкома, да, ძალიან საინტერესოა ეს საუბარი და შესაძლოა გაცილებით მეტი დროც იყოს საჭირო, რომ დეტალურად ჩავიდეთ ამ თემაში, თუმცა ჩვენი ქრონომეტრაჟი არ გვაძლევს ამის უფლებას. ძალიან დიდი მადლობა, ქალბატონო იოსეფ, თქვენი გამოცდილებისთვის, თქვენი გაზიარებისთვის. დარწმუნებული ვარ, რომ ქართველი დედებისთვისაც ეს უმნიშვნელოვანესი ინფორმაცია იქნება. ჩვენი გადაცემის სტუმრები იყვნენ ებრაული მედიცინის ცენტრი, ბერ დავითის დამფუძნებელი, დევიდ სიმჩა, ფელიქს ეიხელი და იოსეფ ეიხელი, ცენტრის წამყვანი სპეციალისტი, ხოლო თემა ეხებოდა უახლეს მიღწევებს აუტიზმის მიმართულებით ბავშვებში. ჩვენი წამყვანი და ესე იგი თარჯიმანი კი გახლდათ, თამარ ჭედლიშვილი, რომელსაც დიდი მადლობა თარგმნისთვის. ვეცადეთ, რომ ეს ინფორმაცია არ დაგვეტოვებია უგულისყოროდ და მოგვეწოდებია ჩვენი მსმენელისთვის, რადგანაც თემა საკმაოდ სენსიტიურია და პრაქტიკულად დაუძლეველი ჩანს ერთი მხრივ ეს დიაგნოზი, მაგრამ ვიმედოვნოთ, რომ ის პროგრესი, რასაც მედიცინა გადის ყოველდღიურად და ის ახალი მიგნებები, რაც საზოგადოებაში შეიძლება არსებობდეს, გაუზიაროთ ჩვენს მსმენელს, რომელსაც ეს ინფორმაცია შესაძლოა ჰაერივით ჭირდება. დიდი მადლობა.
მადლობა, ეს იყო გადაცემა მაესტრო სანატომია, მე კი მისი წამყვანი მაგდა კოტრიკაძე გახლავართ, ჩვენ კვლავ შევხვდებით ორშაბათსა და ოთხშაბათს იგივე დროს. დიდი მადლობა სტუმრებს.